Давайте себе представим, что в Израиле работают банки с капиталом Хамаса. Да, это нормально? Э -э давайте Абсолютно. себе обожание. Ценобажание называется вина вино. Давайте. Это, не, это, не, это, это же не ответственность э, и, пани Гонтарева. Э, нет, ну я просто спрашиваю. Нет, более того, вы знаете, наверное, меня за это будут критиковать, но я э, считаю, что у нас нет российских банков, у нас есть украинские банки с российским капиталом, и до того момента, пока в нашу страну э, они хотят вводить капитал и давать кредиты нашим предприятиям, я и so, uh, uh, украинские вкладчики, found. и 11% нашей банковской системы, я не могу. И за команду из России они могут сделать все, что угодно. И у них тяжелая промышленность, особенно в некоторых банках, я не хочу называть. То есть, это политическая тема, откидаем. Я с госпожой Гонтаревой, потому что, ну действительно, если ставить палки в колеса им, то мы на самом деле навредим в большей степени себе депозиты. Obrigado. кредиты, свежие деньги, все это нужно нужно экономике, быть, Тем, быть, тем более, политика военной была попередня. Я хотел бы сказать, взять пару хвилин. я не согласна. Почекайте, я Папа, подождите. Я с чем не согласен, скажите. А то мы же, забудем. Я хочу сказать, давайте мы вспомним. Опять же, это не российские банки, финансирующие российский бизнес. Это российские банки, которые вносили сюда капитал, давали сюда финансирование. А кого финансировали? Они финансировали наш украинский бизнес? Там нет, одного Одного российского заемщика. Да. Назвите еще хотя бы э, одну краину, где там... державные российские банки присутни в инших краинах. хоть одну назвать? Давайте, э, да, да, давайте назову, я вам назову, лозунду. например, в Европе э, Сбербанк России я имеет э, свои филиалы, в Турции у них огромный банк, э, который они купили. Ну, то есть, это я вам сейчас просто... В Европе ВТБ имеет и ВТБ Австрия, и ВТБ Германия, и, и ВТБ э, Париж, я точно знаю, да? И поэтому, смотрите, вопрос же не в том, что это российские да, банки с российским капиталом, это в том, что кредиты выданы нашим компаниям и депозиты там, наших компаний, наших людей. Если кто-то мне сегодня положит сейчас там, 20 миллиардов и скажет, пожалуйста, вот мы эти те деньги, которые пойдут на выплату нашим депозитчикам, ну тогда мы посмотрим. На сегодняшний день я такой возможности не вижу. Поэтому буду, пока эти банки ведут себя хорошо. Буду защищать их интересы, в том числе. Я политиз... Более того, могу узнал. сказать, ответ, что ответ мониторинг получу. этих банков а, мы политиз... были сделан еще политиз... до санкций.